наблюдение, которое прям немаловажное. Наша ручка за счет того, что она пустотела и имеет перфорацию, она не успевает нагреться до таких температур, чтобы мы не могли голыми руками дотронуться. Но все же, поскольку камин и все части этого камина металлические, они нагреваются до колоссальных температур. Поэтому вы с легкостью можете обжечься при неосторожности. Поэтому обязательно обзаведитесь перчаткой, чтобы с легкостью орудовать, открывать дверцу, закладывать дрова, менять режимы горения, потому что регулировка находится прямо в нижней части, и она очень горячая. Сейчас у нас камин находится в интенсивном режиме горения. Давайте как раз таки перейдем к другому режиму. Ранее мы вам показывали, что регулировка камина перекрывает только подачу горения на кислород, только подачу горения на колосник. А подача воздуха на вторичный дождик и опцию чистое стекло, они неизменны, они не регулируются,